Всем привет! Сегодня продолжаем проходить метель. Погнали! Сегодня будем проходить Юджин и Адель. Так, отмычку берем и проходим. Что нам нужно сделать? Сейчас открываем тумбу. Берем ножик у нас. Что у нас будет в этом шкафчике? Сделаю вид, что ничего не произошло. Ключик. Так давайте сразу применим вовсе. Что нам время-то тянуть? У нас еще вот 8 секунд. Тут времени навалом. Все, мы даже успели. Тут смотрите, еще времени навалом просто. Непонятно зачем сделали такую кучу времени. За эту кучу времени можно почти всю игру пройти. Вот идет у нас. У меня костюм доктора и маска Санты. Так, погоди-ка. Так он сейчас поймет все, что хорошо. Ну, вроде все на месте. Так, он ушел. Мы выходим. Ну что мы сейчас делаем? Нам сейчас нужно будет только открыть эту дверь. Так, по лестнице. Выберем ручку. Хорошо. Да блин. Кстати, ни в коем случае не закрывайте вот там синие шкафчики, один открыт, один закрыт. Пожалуйста, если вы проходите эту главу и зашли в ту комнату, то никогда не закрывайте тот синий шкаф, который открыт, потому что он это заметит. Все, сейчас поймет то, что все хорошо. Все, он уходит. Так, давай уходи. Все, погнали. Так, заходим сюда. Сейчас берем стул. Так, она уже рычит. Главное ей не попасться, а то придется все сделать заново. Все. Там стул рычит, какая коварная. Вот у нас есть лампочка. Почему у нее... Блин, а как у нас такое гигантское расстояние? У нас что, на руки настолько длинные, что ли? Так, ладно. Так, проверяем. Нет, лично ничего нет. Ну что, тут у нас только одна отвертка. Вот отвертка берем. Так, а что мы должны тогда дальше делать? Все, включаем мотор. А, вот на книжке ключик лежал. Все, понял. Все, вырубаем свет, аккуратненько обходим этот капкан. Теперь идем сюда. Так, ну что мы тут можем сделать? В холодильнике ничего. В ящиках ничего, хорошо. Так, включаем свет. Так, в клетку идем. Я иногда тупил на этом моменте, то что я забыл выключить свет. Так, 130. Хорошо. Вводим 130. 130. Все, открываем. А здесь у нас рукоятка. Хорошо, понял. Мы берем, значит, топор. И сейчас будем выламывать дверь. Так что свет заранее. Ага, у нас тут ключики. Все хорошо. Свет вырубаем. Так. Все, дверь закроем, свет вырубаем еще раз. А теперь уже спокойно в клетку. Да еще, в принципе, шкафчик откроем. Что у нас? У нас тут кусачки. Хорошо, значит, следующим шагом либо будем ломать мазу, либо будем ломать вот это его звено и доставать еще какой-то предмет. Но это может и ничего не будет, в принципе. Так, все, идет этот доктор Санта. Так, ну он уходит, все. Все, и давай уходи нафиг, все. Ну сейчас давайте будем разбивать бутылки тогда. Берем метлу. Все. Так, обрезаем эту фигню. Что у нас? Так, сейчас давайте мы вот это отодвигаем. У нас тут ключики от чемодана. Так, стопы. Это что, мы сразу чемодан можем открывать, что ли, все и проходить? Да не, ну не может быть же все так просто.
Не, стопудово в чемодане не веревка, потому что не может быть все так просто ведь. Так все просто не должно быть. Все, он уходит, этот маньяк. Все. Так, все, он ушел. Так. Ладно, давайте сначала откроем чемодан. Что там будет? Ну, если там будет веревка, это будет слишком простое. Это будет слишком простое прохождение. Ну-ка. Магнит, понятно. Ну да, как я и думал. Так, а что у нас получается в вазе? Давайте ее разбивать. Штопор. Так, ну мы не будем применять штопор сейчас. Мы не успеем просто. Главное, собаке не попасться или в капкан. Все, и в клетку. В принципе, все. Так, мы свет вырубили? Да, свет вырубили. Ну все. Ждем этого дяденьку. Так, он уходит. В принципе. Все. Мы идем сюда. Так, сейчас будем добывать. Чуть в капкан не попался. Все, сейчас добываем эту металлическую рукоятку. Все. Я так понимаю, что у нас в колодце будет смазка, а вот в этом ящике у нас будет, ну, вероятнее, веревка, я так думаю. Потому что тут куда тут еще предметов наваливать? Мне кажется, тут больше некуда. Берем магнит, опускаем вниз. Все, поднимаем вверх. Гачный ключ. Да, вот отвинчиваем вот эти штучки. Берем смазку. Все, выходнее вот так приходить, чтобы точно не попасться. Что мы сейчас смазываем? Тут у нас, да, веревка, необычный диспан какой. Так, ну все получается, у нас все предметы есть. Значит, мы сейчас, давайте с собакой. Так, давайте мы сейчас вот это откроем дверь заранее. Давайте в капкан. Согласен, идеальное место для того, чтобы спрятаться. Я буду проходить секретную концовку с Беллой. Так, давайте, он сейчас придет. И нам нужно будет побежать в другое место. Не на выход, а просто... Все, он сейчас... Вот видите, наш персонаж уже знает, что нужно делать. Решил поиграть в прятки. Ну да, что, нельзя, что ли? Давай. Быстрей. Дверь, веревка. Быстрей. Отпусти, ты что-то так долго-то? Да, отпускай уже, что хорош. Быстрее, все, валим сюда. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Спасибо за советы. Поможешь мне выбраться? С радостью. Бежим скорее! Да. Закрываем. Берем рычаг. И теперь ждем просто. Быстрее поднимайся. Так, давай. Поднимайся. Так. Берем рычаг, ставим и вниз едем. Давай. Вот сейчас выломается. Да, смотрите. Да, он заметил то, что было пропало, потому что мы ее спасли. Так, ну и сейчас будем просто, в принципе, убегать. Нам не получится спасти Эмили, к сожалению. К большому сожалению, у нас не получается. Смотрите, я вот сюда иду, так написано, смотрите, вот я кликаю, заперто. Поэтому идем. Давай, Белла, шлепаем. Она вообще в сланцах. Ладно. И мы прошли первую главу. А по главе Адель мы будем делать спидран. На плохую концовку. Погнали. Тише, черт. Что там случилось? Прячемся. Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Смотрите, учитесь, как нужно делать.
Все, мы спрятались. Адель, садись, чтобы не спалиться. Все. Пришел доктор Санта. Простите, я случайно... Адель у нас облокотилась на трубу и обожглась. Так, за ним не идем. Вот сейчас идем. Так, погоди-ка. Что-то здесь не Все, так. переводим часы под стол. Ну, Все. вроде все на месте. Все, смотрите. Что? Пришло время покончить с этим. Все, давайте. Ждем, когда он войдет. Пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Ах ты подлец! Короче, я сделал кое-что не то именно, поэтому в следующем видео уже пройдем. Пока.